Вот же наш рекламный ролик на тему «Одвичную» взаимо-стосунки батьков и детей. Зет, лебедь, сосиска, боблик. Слышь, сынок, не хочешь на ночь послушать историю, как мы с твоей мамой познакомились и поженились потом, соответственно? Н не, бать, не сильно, нет. А, ну, значит, слушай. Э, моду взял, Бати батей перечить. Чего? Так вот, значит, был где-то как ты, ну, вот такого роста. И пришли мы с пацанами в клубас, а там твоя мама танцевала, танцевала так нелепо, ну знаешь, ну где-то вот так тут, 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 а у нее еще была рука сломанная, так тут, тут. Ну в общем очень нелепо. А знаешь, что было была самая прикольная, то было бам, а там был дед слепой, который пил нас палками, ну наш где-то вот так Бэм! А больно, больно? А, нет. Вот и мне не было больно. А мы с ним еще в догонялки играли, он был инвалид колясочник и догонял вот так, а когда догонял, такой еее. Но потом твоя мамка все-таки захватила мое сердце. И моя жизнь пошла по такой наклонной полосе, что это капец. бам, цветы, подарки, конфеты, прогулки, все ради твоей мамки. Я подползаю к своему братану Сане, говорю, Саня, Саня, я не готов. Саня, у меня болит горло. Посмотри. Ну что, красное горло, да? А Саня такой, не, братан, у тебя не красное горло. Ты готов к свадьбе? А -а -а. Ну а сейчас я расскажу тебе о нашей первой брачной ночи. О, -о, -о, -о. В общем, лежим мы с твоей мамкой. Обнимаю ее, она же вздрогнула. Она смотрит на меня, а я на нее. Я такой, я сегодня сниму носки. А -а -а -а. Бать, я вообще-то цыган. И... Цыган? А что золотые зубы у меня? А ну, мойся, а тут и весь грязный. Сейчас я умоюсь. Ад, блин, не помогло. А ну пробежись. Ой, дай. точно ай, ай, Дякую, дай. дякую.